я с ним 10 лет встречалась. За 10 лет ни одного слова о свадьбе. О, а тут, пожалуйста, полгода заявление уже написали. Да я мечтаю в Питере расписаться. Он просто взял и украл мою мечту. Я лечу к тебе в Питер. Я ему такую свадьбу устрою. Он на всю жизнь запомнит. Я с детства мечтаю делать людей счастливыми. Знаете, я рискну вас поставить на место регистратора. По расторжению брака. Я согласна. Но при одном условии. Через несколько месяцев вы меня поставите регистратором брака. На один день. Причина развода. Ты даже понятия не имеешь, что такое любовь. Никто ее не встречал никогда. Фикция. Мировой заговор, понимаешь? Любовь вас найдет. Приглашаю на ужин по-питерски. А может, после мероприятия ко мне в гостиницу? Я просто завтра улетаю. Секс по дружбе? Все, понял, окей, понял, ладно. Ну, я просто думал, что уже можно. Это город полусумасшедших. Тогда понятно, почему мне Питер стал как родной. Бонжур. Тебе что, никто никогда не подкатывал? Да, ко мне никто никогда не подкатывал. За мной ухаживали. Там Ваня мой, с этой ногой своей. Саш, ты дура, что ли? Отвернись, он тебя сейчас увидит. Не могу, Лер. Может, я правда его еще люблю? Жизнь такая короткая штука, оглядываться назад глупо. Готовы ли вы любить и оберегать свою избранницу, несмотря на бесконечные будущие ссоры? Какой же вы придурок! А ты Питер, детка. Охренеть, ты отчаянная, конечно.